Парень скучал на уроке и смотрел в окно. На траве он увидел какую-то фотографию. На перемене он вышел на улицу и подобрал ее. На фото была изображена девушка в длинном черном платье и красных туфлях. Она выглядела грустной и показывала 3 пальца. Он стал расспрашивать всех, не видел ли кто эту девушку, но ее никто не знал. Вечером он положил фото возле кровати, а ночью его разбудил странный звук, словно кто-то скребется в стекло. В темноте за окном раздался женский смех. Парень вышел из дома и начал искать источник голоса. Голос удалялся, и парень не заметил, как выбежал на проезжую часть. Его сразу сбила машина. Водитель выскочил и попытался спасти парня, но было уже поздно. И тут мужчина заметил на земле фотографию